Жил-был царь. И была у него дочь прекраснее солнца. Дочь моя, столько прекрасных молодых юношей сватались к тебе, просили вот этой руки, и всем ты говоришь одно и то же, всех отправляет за каким-то яблоком. Говорила и буду говорить. Пускай принесут сначала золотое волшебное яблоко и докажут, что достойны меня, царевны. Знаешь, сколько этих молодых отважных героев отправлялось в путь? За твоим фруктом? Где они? Не вернулся ни один. Вайме! А поблизости от дворца жил прекрасный юноша. Славился он своими песнями и игрой на чонгуре. Извини, чонгуре, волшебной струной, будь приветлив с тем, кто доволен тобой. Чтобы скрипнул зубами твой недруг от злобы немой. Пой, извини, чонгуре, о милой моей, что в прекрасном саду всякой розы милей. Тот, кто видел ее, не забудет вовеки о ней. Пой, извини, чонгури, волшебной струной, будь приветлив с тем, кто доволен тобой. Чтобы скрипнул зубами твой недруг от злобы немой. Полюбил я тебя, прекрасная принцесса, дни и ночи думаю о тебе и пришел сказать, стань моей женой. Добудь золотое яблоко, получишь царевну в жены. Добуду. Добуду тебе золотое яблоко, обещаю. Взял чунгурист свой чунгури и пустился в дорогу. Много ли шел, мало ли шел, за 9 год перешел. Видит, на склоне холма раскинулся сад. Ограда вокруг сада каменная, высокая-превысокая. Даже птица не перелетит. Это был тот самый сад, где росла яблоня с золотыми плодами. Страшный сторож Гвелвешапи сторожил волшебную яблоню. А пошел чунгурист в сад, с утра до вечера шел. Нет входа в сад. Второй раз обошел. Ну, это уж обошел в третий. Нет входа в сад. Ну, чую, ну. Ну, чую. Этого человека. Сначала впущу его в сад. А уж потом не жди обратно этого человека. Задвину каменную ограду, как раздвигал. Раздвинулась вдруг ограда, и открылся перед чунгуристом путь в сад. Ой, извини, чунгури, волшебной струной, будь приветлив с тем, кто доволен тобой. Чтобы скрипнул зубами твой недруг от злобы немой.
сердце лазури светлей. Под знакомым окном никогда не увижусь я с ней. Хинико, Хинико, Хинико. Ладно, возьми это волшебное яблоко. Заслужил чего там. Да бери, не бойся, подожди. Ишь, не хапай. Вот твоя волшебная песня сделала из такого последнего чудовища, как я, в общем-то, нормального человека. Со мной еще никогда не разговаривали нормальным человеческим языком песни. Так что на, возьми это яблоко, она сделает добрым любого человека. Подожди. И без яблока твои песни могут сделать добрым любого человека. Ну ладно, возьми. Взял юноша яблоко и отнес его царевне. Съела царевна то волшебное яблоко и стала самой доброй во всем свете.